Еле то, что Бог пошлет, только кризис нам был год, и еле то, что ел народ. Ой, старик сейчас опять начнет мне предъявить счет. Только с улицы пришел, вон на кухню уж пошел. У нас пожрать опять одна окрошка. Блинов бы сделала немножко, а твоего старуха квасу в кишках бурчит. Ну прямо нету спасу. Блины, они, конечно, тоже дело, и я бы с удовольствием поела. Да где же отыскать для них муки? В амбаре одни мыши да жуки. А ты, старуха, чем болтать без толку, взяла бы в руки чистую метелку, по коробу сусеку наскребла, а вот с чего-нибудь да наскребла. А ты там часом у окошка не уснула? А ну-ка, отрывай корму от стула. Колобок такое, не приведи Бог. Пойми, шоу-бизнес беда!
Покатился наш колобок прямиком в столичный лесок. Ну а там, на самой опушке, повстречал он чудную зверюшку. Много лет я на эстраде, и меня нарцисс зовут. И когда я выступаю, на меня толпою прут. Понимаю, привлекает всех моя экзотика. И, конечно, допускаю, не моя эротика. Нереальный, незаметный, очень ладный молодец. Летчонок, африканец, это все мечты и венец. Заяц, милый, я тоже хочу. Ты скажи мне секрет, отплачу. Ты, чудак, посмотри на меня. Сейчас на сцене без фишки нельзя. Мой конек африканский окрас. Ответы давать тебе пас. Девчонки, идем. Загрустил наш колобок, он от негра-то далек. Но в ту пору забрел на брелок. Разобраться и впрямь мудрено. Только в салоне одеваюсь, деньги, шнурки, покупаюсь, письма на спине появляюсь, выбираю стэк, болтает. Силиком напитались, тело флащелёд оказалось, губы силиком напитались. Когда не кончаются, мои зубы от луны отражаются, на меня стадионы собираются, не знаю, на что люди покупаются. Мать честная, это кто? Это что ж за зверьё? С виду вроде бы мужик, а на самом деле пшик. Угадал? Парнишка круглый. Я Серёжка зверь гламурный. Тьфу! Изыди! Срам какой! Не хочу я быть такой. Покатился колобок со всех сил, как только мог. Покатился, рассуждай, зачем же люди пол меняли? Результат, видно лицо, не мужик, а просто чмо. Рассуждая, он катился, и медведь вдруг появился. Расслабляйся.
а то сожрут. Примадонна набор объявила, и со всего соснового бору фабриканту набралась свора. Ну а Колобок пошел на фабрику. Знаешь, что в кармане не сантима. Это твой выбор, а мы идем дальше без придуманных историй.
до горя не пробуй, я же правда не пью. Пусть я тебе дам, как же того мне пусть, пусть я сижу, ты кого-то чувствуешь. Я жил, как зачитая рэп на русском пути, и как бриз, и ты его почувствуешь. Не мучился похмельем, но мучило безделье. Не опускал руки в попытках заработать денег. Пару лет назад, сегодня я бы не поверил, но иду я к своей цели довольно уверенно. И в первую очередь все осталось, как и раньше, без придуманных историй, все по-настоящему. Я болен рэпом, и это двигает меня дальше. В моем городе нет 7 высоток и 9 вокзалов. Голова смотрит небо, знаю, не зря, наверное. Старая школа, old school, воспитала рэпера. В кармане без плеера, плеер в телефоне. Я оригами самодельная в этом районе. Нет средств на лакшери, зато есть на нужное. Не убивал врага, когда тут было безоружным. В штанах, ботинках, байки, шапки или кепки. Без напитков крепких, зато с друзьями крепкими. Я выбрал этот путь, и меня что-либо поздно. В этом спектакле роли были заранее розданными. Мое оружие микро, защита обрывки слов. Я без рэпа, как без рук, как без риса плов. И нет желания все начинать по новой. Не поношно, но не мандана, ведь нет повязанной брови. На любом носителе, в любом формате. Я остаюсь верным псом для своего.